забота о безопасности детей. В Копейске прошел специализированный рейд. Сотрудники ГИБДД выявляли родителей, которые перевозят детей без автокресел. 16 августа сотрудниками ГИБДД отдела МВД России по городу Копейск в рамках мероприятия «Внимание дети» был проведен рейд по выявлению нарушений правил перевозки детей. К сожалению, за 7 месяцев 2013 года на территории нашего города в дорожно-транспортных происшествиях пострадало 3 ребенка пассажира, в том числе один ребенок легкового транспорта, который перевозился с нарушением правил перевозки, то есть не был пристегнут ремнем безопасности, и пострадали два, водителя, два пассажира скутера. Для того, чтобы предупредить дороже транспортные происшествия с участием детей пассажиров, сотрудниками ГИБДД было принято решение о проведении специализированных рейдов. Утром в день проведения рейда были выставлены патрульные наряды вблизи дошкольных образовательных учреждений. Как правило, родители подвозят детей в детский сад на автомобиле. Только за час работы было, было выявлено около 10 нарушений. На всех водителей были составлены административные материалы по части 1 статьи 12.23 административного кодекса. А при этом мы увидели, что в большинстве транспортных средств на самом деле детские удерживающие устройства установлены. То есть это либо автокресло, либо детское удерживающее устройство FEST. Однако Практически все дети сидят не пристегнутые и не сидят в детских удерживающих устройствах. Родители это объясняют тем, что до садика ехать недалеко, что мы не пристегнулись только сегодня, либо мы пристег... отстегнулись буквально за углом, не доезжая до детского сада. То есть понятно, конечно, что неважно на какое расстояние ребенок перевозится, пункт 22.9 правил дорожного движения не оговаривает расстояние, на которое перевозится ребенок. Дети до 12 лет должны быть, должны быть пристегнуты, перевозиться при помощи детского удерживающего устройства. Также было установлено, что многие родители перевозят своих детей без удерживающего устройства на переднем сидении автомобиля. Это категорически запрещено правилами дорожного движения. ГИБДД Копейска напоминает, что ответственность по статье о нарушении правил перевозки детей наступает лишь в том случае, если конструкции автомобиля предусмотрены ремни безопасности. В противном случае водитель, согласно правилам, должен перевозить ребенка с осторожностью.